Ташидлик. Я опять ошибаюсь. Таш. Угу. Сейчас я говорю Нинкум Делек. Добрый день. Ага. Ташидлик. Мама, смотри, что у меня за штука получилась. Сейчас. Ташиделек. Нинкум Делек. И сейчас я начну с мантры Бодхисаттвы Манджушри. Он покровитель всех стремящихся к знаниям. Лама Джамби Янг Чак Селло. Ну, я постаралась по памяти сказать. Сейчас я буду, я вчера или позавчера, уже не помню, я изучала два вторых суффикса. Это да и ца. Сейчас я буду про это вспоминать, строить ассоциативный ряд и закреплять. Да, и закреплять это в памяти. Значит, у нас есть, так, в тибетском языке есть два вторых суффикса. Это да и ца. Я начну с суффикса да. Мама, Угу. я не знаю, как тебя, конечно, зовут, но я тебя буду называть, если я знаю, как тебя зовут. До-до-до. Два вторых суффикса. Так, вторые. Мама, Как-то если хочу я это не знаю, забрать. как тебя зовут, я буду тебя называть до-до-до. Так. Второй суффикс, да? Мама, если я не знаю, как тебя зовут, я буду тебя называть до-до-до. Ну, ты ведь знаешь, как меня зовут? Нет, Виктория только. Угу, вот. А вот такое полное имя я не знаю. Виктория меня зовут. Это полное имя. Это суффикс да, второй суффикс чук, да чук. И он идет после, так, после таких суффиксов, как. Я это запомнила, когда, значит, да, надо вести козу к перевалу. Ага. То есть это буква «на», козу, это буква «на». Виктория должна быть еще и фамилия. Да, фамилия есть. Слепцова. Что, Виктория? Да.